Всем привет! Сегодня у нас 120-я Corolla со стуком в рулевой колонке. Колонку эту мы уже делали лет 5 назад. Меняли подшипник червячного вала электроусилителя. В этот раз снова разберем, проверим состояние деталей и назначим лечение. Для снятия подушки безопасности через отверстие в нижней части руля отверткой надавливаем на пружинный фиксатор. Отцепляем разъемы. Так работает пружинный фиксатор при нажатии. Метка на валу уже стоит, вал уже переворачивали на 180 градусов для профилактики износа пластиковой шестерни. Снимаем рулевое колесо. Снимаем кожух. Снимаем нижний пыльник. Снимаем коленную накладку панели приборов. Отцепляем разъемы. Снимаем подрулевой витой кабель. Для предотвращения обрыва его можно зафиксировать скотчем. Снимаем подрулевые переключатели. Промвал здесь уже стоит от 150-й Короллы, поэтому откручиваем только болт верхнего соединения. Отцепляем проводку. Теперь на ощупь отцепляем разъем датчика электроусилителя. Но провод еще удерживает пластиковый хомут. Просто тянем за провод и рвем хомут. Отцепляем второй разъем электродвигателя. Откручиваем 3 болта и снимаем колонку с автомобиля. Снова убедимся, что стук исходит из колонки. И разбираем ее. Снимаем электродвигатель. Снимаем стопор выходного вала и снимаем нижнюю крышку с подшипником выходного вала. Снимаем стопорное кольцо подшипника червячного вала. И вынимаем червячный вал.
Как я говорил, этот подшипник уже меняли, так как родной подшипник имел сильный люфт. Втулку в подшипнике оставили родную. На валу она болтается, поэтому изготовим новую. Теперь снимаем выходной вал и изготавливаем шайбу с внутренним диаметром 25 мм и толщиной полмиллиметра. Шайбу мы вырезаем из противоскрипных пластин тормозных колодок. Теперь на полмиллиметра расширяем канавку под стопорное кольцо в сторону крепления промвала. И также на полмиллиметра стачиваем торец шестерни со стороны рулевого колеса. Толщина торца новой втулки 0,7 мм вместо полмиллиметра в оригинале. Толщина стенки втулки полмиллиметра, поэтому лучше запрессовать в подшипник при помощи болта и гайки. Насаживаем подшипник на вал. Смазку для тормозных пластин закладываем в муфту телескопического соединения. Для шестерни используем смазку, которая применяется для пар трения металл-пластик. И устанавливаем вал, совмещая с метками верхнего вала. Поправляем внутреннюю резиновую муфточку и вставляем в нее червячный вал, но при этом надо еще попасть во внутренний подшипник. Аккуратно подбиваем подшипник в посадочное место. Устанавливаем изготовленную шайбу на вал и ставим нижнюю крышку с подшипником. Ставим стопорное кольцо. Затягиваем болты. Ставим стопорное кольцо червячного вала. В вал электродвигателя помещаем резиновое кольцо и закладываем смазку для тормозных пластин для приглушения стука в шлицевом соединении, если он есть. Проверяем. Стука нет, можно ставить колонку обратно. Теперь разберем другую колонку, стука здесь нет. Так выглядит заводской подшипник.
Втулка завальцована с обеих сторон, и чтобы поменять подшипник, приходится срезать ее с одной стороны. Люфт здесь небольшой, поэтому оставляем его, так как найти новый подшипник без люфта нереально. Для профилактики подбираем шайбу толщиной 0,2 мм и подкладываем между резиновой муфточкой и подшипником. Также подкладываем резиновое колечко и смазываем. Промвал можно поставить как родной, так и от 150 коровы. Также подойдет 150 модернизированный и чуть переделанный от 180 коровы. Собираем в обратной последовательности. Да не спросят, даже не заметят. До этого места мало кто досматривает. Все готово, стука нет, можно ездить дальше. Если есть вопросы, пишите комментарии. Всем удачи!